На тебе, смотри, или ты всю ульту. Что ж мы коринки захватили? Что ты? Кого? Кору. Бересту. Вот. Бересту называют корой. Да, не так называется. Кора дерева. Ну, то, что береста, это согласен. Сейчас зажжется. Пару пеньков. Все, вот она, первая спичка. Сейчас. Ну, на какие-то дубовые лучше. Дрова купить тогда уж вообще. Кайфуций. Кайфуцианство. Так, ну что, я предлагаю тогда гречку поставить. Сейчас, погоди, бро. Сейчас. Ну, в смысле, погоди. Да. Дождь вроде терпит, поэтому... Да, судя по давлению, его не будет. У меня прям полное ощущение того, что это вот свинцовые облака. Кстати, смотри, они поменяли свою структуру, они стали, ну, как бы ушли, стало даже иногда солнышко проглядывает. Вот на камере это явно видно. Хорошо. Ваня, что-нибудь скажешь потомку? Что сказать? Костер — это то, что объединяет поколения. Будь здоров. Будь здоров. Его жгли и 10 поколений назад, и 100 поколений назад. Наверное, 500, может, сказать, там человек. Ну, не факт, что будет следующее поколение жить. Судя по тенденции. Судя по тому, что ты не плодишь, следующее поколение не факт. Да мне насрать на мое именно поколение, я говорю вообще. Потом Кирюха будет $1 миллион мне давай, чтобы я это видео не показывал детям. Ладно. 60, братан, будешь семя просить у нас. А уже не дадим, даже если захотим. Уже все. 60 я буду так же счастлив, как сейчас. Если бы молодость знала. Я пока сильных счастливых людей в этом направлении не вижу. Что ты?